Одна из наиболее частых и актуальных проблем для маленьких детей, но это больше проблема для родителей, потому что детей к врачам не затащить, являются аденоиды. Можно с уверенностью сказать, что аденоидной вегетации у большинства детей, но у одних имеются какие-то клинические проявления, другие нет. Какие же основные симптомы, которые позволят нам заподозрить аденоиды? Самое первое — это храп. Первое, что появляется обычно и на что обращают родители, это появление сильного храпа. Затрудненное носовое дыхание, периодические выделения слизистого характера. Также ребенок начинает очень часто болеть. Помимо всего этого, к более тяжелым осложнениям и симптомам относится гнусавость постоянная,